Здорово, геймеры! Я как фанат серии гонок NFS очень разочарован тем, что случилось с так называемыми наследниками этой серии, и немало разочарован тем, по какому пути пошла Electronic Arts. просто уничтожив атмосферу настоящей NFS. Но почему так произошло? Почему новые игры это не NFS? Какая самая лучшая игра? И почему фанаты этому не рады? Чтобы понимать всю историю зарождения культовой серии NFS, нужно вернуться к истокам и вспомнить, какой путь прошли студии по разработке этой игры. 1982 год. Don Matrix и Jeff Sambor основали компанию по разработке игр, Distinctive Software Inc. которая была известна к концу 70-х своими аркадными симуляторами гонок. Этот фрагмент из газеты 1991 года с интервью информации о достижении компании Леудосова я перевел. В 1987 году DCI создает свой игровой движок для игры Test Drive в жанре аркадного автосимулятора, и на этом же движке в 1989 выпускает сиквел Test Drive 2. Но Test Drive 2 не первая гоночная игра компании. Еще в 1988 году была издана Grand Prix Pursuit. Игра продавалась маленьким количеством копий, около 100 тысяч штук. В 1991 году компанию DCI покупает Electronic Arts и после переименовывает ее в AI Vancouver, ранее AI Canada. Вместе со студией Pioneer Production AI Vancouver выпускает в 1994 первую часть серии NFS Need for Speed. Через год было выпущено специальное издание Need for Speed Special Edition. Увидев хорошие оценки и потенциал серии Electronic Arts, начали снабывать новые части практически каждый год. Начало 2000-х. Время стремительного развития технологий и индустрии компьютерных игр. В то время мир увидел первые массово популярные игровые приставки PlayStation 2 и Xbox. Благодаря им множество игр было портировано на них. Благодаря этому популярные игровые проекты смогли сыскать большую популярность и получить развитие или продолжение своих игр. Это же и помогло играм серии NFS, которая стремительно начала набирать популярность по всему миру, в особенности в странах СНГ, благодаря хорошему переводу и озвучке. Для периода 2000-х вышло порядок 10 частей серии игр NFS. 2000 год. На PS2 и ПК выходит Need for Speed Porsche Unleashed, разработкой которой занималась AI Vancouver и Eden Studios, который в настоящее время называется Eden Games. 2002 год. Need for Speed Hot Pursuit. Разработчики заимствовали концепцию из Need for Speed 3 Hot Pursuit 1998 года, переработав и улучшив игровой процесс. В этой части добавили возможность играть за полицию и останавливать гонщиков. Помню, как с этой игрой мне подогнал друг еще в школьные годы. Это так 2016. В то время я уже был знаком с этой серией. 2004 год. На свет выходит легендарная Need for Speed Underground, которая собрала большое количество внимания публики и огромные продажи, что сподвигло компанию AI Black Box выпустить сиквел Underground 2, где были устранены все недочеты первой части и колоссально улучшен игровой геймплей. Мое знакомство с серией началось с Most Wanted 2005 года. Игра настолько сильно мне понравилась, что я множество раз ее перепроходил, и даже спустя очень долгое время с улыбкой и ностальгическими воспоминаниями заново ее прохожу. Думаю, всем запомнилась та самая легендарная машина BMW M3 GTR в легендарной раскраске. Скорее это и повлияло на мой интерес к машинам BMW тех лет. Что же сказать про другие части под конец 2000-х, то они меня не слишком-то и заинтересовали. После Most Wanted в 2006 году выходит продолжение Carbon, скорее последний наследник духа уличных гонок NFS. Но когда я проходил эту часть, я не почувствовал того трепета и увлеченности, что испытывал в Most Wanted. Полагаю, дело в саундтреках, что с каждой новой частью изменялись, как я полагаю, в худшую сторону. Интересная была просто и 2007 года. Но это было не то, чего ожидали фанаты серии. Конечно, игра была очень хорошей, но для фанатов это не продолжение легендарной серии NFS, как и остальные части Undercover 2008 и Shift Nitro 2009. Самая полюбившаяся игра серии NFS для меня стала Most Wanted 2005 года. И после прохождения уже не второй и не 10-й раз, я начал задумываться о прохождении и остальных частей. Продолжением Most Wanted была Carbon, которая вызвала у меня смешанные ощущения. Скорее, проходил я ее только чтобы самим глянуть на то, как развивался сюжет.
Да-да. В каждой последующей части NPS сюжет оставался практически таким же, или похожим, но с сюжетом игры менялись и разработчики. Начиная с 2008 года издательство, так назовем EA, которое имеет права на эту серию, стало перекладывать разработку каждой новой части на дочерние компании разработчиков, студий, из-за чего каждая игра отличалась от предыдущей, ведь имела совсем разный подход разных разработчиков, но с одинаковой концепцией уличных гонок. Винить разработчиков можно только за недочеты в самой игре, но никак в подходе или концепции. Расскажу немного о частях и разработчиках, которые занимались разработкой той или иной части игры NPS. 2009 год. Need for Speed Shift. Никогда не играл в эту часть, а о существовании ее узнал с пародии на Java для кнопочных телефонов. Разработкой игры занималась Slate Lumet Studios. компания и разработчик компьютерных игр в Лондоне. В тот же год Need for Speed Nitro узнал, что такая часть была только на момент написания сценария. Ну и неудивительно, ведь игра портировалась в карманные игровые консоли Nintendo. Разработчики игры – дочерняя компания EA Montreal. 2010 год. Need for Speed Hot Pursuit. Игра понравилась в плане графики и геймплея. И сказать что-то плохое про нее не могу. Даже на очень слабом железе можно было комфортно поиграть. Студия-разработчик Creation Games хорошо поработали над оптимизацией этой игры. В том же 2010 году Need for Speed World. Лично эту часть я не играл, но посмотрев обзоры и видео геймплея, я понял, что это была попытка сделать полноценную Most Wanted и Carbon онлайн-версией. К сожалению, онлайн-версия она не была долгой, и вскоре ее закрыли. Но фанатские сервера до сих пор остаются живые. Разработкой игры занималась полюбившаяся под другим проектом компания EA Black Box, ведь она занималась разработкой Underground, Most Wanted, Carbon и прочими частями. 2011 год. Выходит автосимулятор NFS Shift 2 Unleashed. Ее я тоже не проходил. По скриншотам показалось, что игра больше нацелена на игровые портативные приставки, если сравнить ее с графикой тех лет. В том же году, 2011, выходит последняя игра от EA Black Box, Need for Speed The Run. Попытка снова возродить франшизу. К сожалению, студию закрыли. В то время Artsy закрывали много перспективных студий, что ставило точку в продолжение отличных частей. Тяжело. 2012 год. Creation Games представляет Need for Speed Most Wanted 2012, не путать с легендарной Most Wanted 2005. Сказать особо нечего. Игра очень похожа на Hot Pursuit 2010, но с открытым миром и с более улучшенной графикой. 2014 Need for Speed Rivals. Игра красивая в плане графики, немного лучше физика управления, но сюжет, то он никакой, как мне кажется. Студия-разработчик Ghost Games, Швеция. 2015 год. Need for Speed No Limits. Донатная мусорка. Уж извините, фанаты этой части. Если бы игру не испортили донатом, я бы не стал так предвзято к ней относиться. Делали мобильную игру, чтобы на имени франшизы выкачивать с фанатов деньги. Это лично мое мнение. Тот же год Need for Speed 2015. Лично не играл. Посмотрев обзоры, стало ясно, что студия Ghost Game пыталась возродить легендарную серию. У игры было все. Сюжет, графика, атмосфера. Но все уничтожила ужасная физика. 2017 год. Need for Speed Payback. Студия Ghost Games. Ориентировался на обзоры и личное мнение. Игра, попытка которой не удалась. Игру сильно скатили гринд и микротранзакции. 2019. Need for Speed Hut. Тех же Ghost Games. Сказать мало что могу. Графика хорошая, физика стала немного лучше по сравнению с прошлыми частями студии. 2022 год. Получается, 3 года назад вышла последняя на данный момент игра серии NFS. Need for Speed Unbound. Разработчик Creation Games, Великобритания. Игра получилась малость противоречивой. Даже на старте продаж игра спустя короткое время начала продаваться по скидке, а онлайн в ней был очень мал. В той же Hit 2019 года игроков было по сравнению намного больше. Как я полагаю, за последние лет получается так 7. Разработчики частей этой франшизы ухудшили мнение, интерес игроков упал ниже некуда. Все не ожидали от этой части вообще ничего хорошего. Ведь оглядываясь на прошлые части, многие понимали, что эта игра вряд ли будет отличаться от всех прошлых частей. По неоднозначным отзывам, игра даже кому-то и понравилась. Серия NFS зародилась во времена стремительного развития игрового прогресса. А небольшая на тот момент студия-разработчик, благодаря финансированию издателя, смогла воплотить в реальность множество великолепных частей этой франшизы. К сожалению, Artsy закрывали, если можно так мягко сказать, много перспективных студий, которые подарили нам отличные игры, которые никогда не увидел продолжения. Это же коснулось и студию Black Box Games, которую Artsy нещадно распустили, не дав шанс восстановить франшизу. Если бы им дали возможность, мы, может быть, увидели достойное продолжение этой серии. Не хочу сказать, что игры серии, что выпускались другими студиями, компаниями, разработчиками, были ужасны. Дело в том, что это не то продолжение, которое ждали фанаты, не та дорога, по которой пошли студии в попытке восстановить легендарную франшизу. Фанаты уже давно не ожидают увидеть часть, которую можно будет назвать наследником для франшизы. Но это не значит, что надежда была потеряна. Уж извините, что так драматично получилось. Спасибо, что досмотрел это видео до конца. Напиши, что ты думаешь обо всей этой франшизе NFS. С вами был Фармилов. Всем счастливо. Увидимся в следующем видео.